Всем привет! Меня зовут Борис, и в этом видеоролике я вам объясню, как заменить вентилятор в сплит-системе кондиционера Midea. Этот вентилятор нужно менять при двух случаях. Во-первых, это когда вентилятор, то есть кондиционер, начинает сильно шуметь во время работы, когда он тарахтит. Обычно это говорит о том, что вентилятор не сбалансирован, он сломан, и его нужно заменить. Это первый случай. Во-вторых, нужно заменять этот вентилятор, когда кондиционер начинает издавать плохие запахи при работе. И эти запахи невозможно убрать, даже когда производится глубокая чистка у кондиционера. Вот эти два случая, из-за них нужно менять вентилятор. И в этом ролике я вам покажу, как это делается. Так что давайте начнем. Сегодня мы будем говорить о кондиционере от фирмы Midea. И в нашем случае при работе этот кондиционер очень тарахтел. И сейчас вы увидите, как мы разбираем этот кондиционер для того, чтобы добраться до вентилятора и как мы его меняем на новый. Самое первое, что нужно сделать, это надо отключить кондиционер от электричества и разобрать пластиковую оболочку. Есть несколько болтов, которые надо открутить для того, чтобы это сделать. Когда вы это сделали, нужно открутить шурупы, которые держат саму батарею. И после того, что вы открутили болт, который держит вентилятор на месте, вы сможете вынуть вентилятор наружу и заменить его на новый. Будьте осторожны на этом этапе, потому что батарея, которую вы открутили, она очень нежная, и очень важно не повредить ее при работе. После того, как вы установите новый вентилятор на место, нужно будет закрепить его шурупом с правой стороны, установить небольшой подшипник левой стороны. Этот подшипник, он держит этот вентилятор на месте и дает ему плавно вращаться. После того, как вентилятор установлен на месте, мы закрепим его всеми шурупами и закрепим батарею. Когда все шурупы закручены, мы проверим, что вентилятор вращается плавно, и начнем закрывать открытые оставшиеся части кондиционера. Небольшой перерыв для показа нашего спонсора. Это сервис GoMaster, на котором вы сможете найти профессионала, в нашем случае по кондиционерам, который сможет решить для вас эту проблему. Заходите по ссылке, которая находится в описании под этим роликом, или где-то в плавающем QR-коде, который находится сейчас на экране. Пластиковый крепитель, который вы сейчас видите на вашем экране, он черного цвета. Этот пластиковый крепитель очень важно установить как требуется, потому что иначе вентилятор будет или делать шум, потому что сам вентилятор он не будет установлен на нужном месте, или же пластик, который закрывает батарею, не сможет встать на свое место и будет производить вибрации во время работы. При окончании установки вентилятора покрутите его немножко, чтобы убедиться, что он установлен как надо. То, что вы сейчас видите, это установка собирающей ванны, задача которой собирать в себя воду, которая образуется при работе кондиционера. После того, как мы ее установили, мы закрепим обратно пластиковую оболочку, а также поставим на место направляющие воздуха.
После того, как все установлено, можно будет включить кондиционер и убедиться, что он работает плавно и без шума. Вот и все. Мы пришли к концу этого ролика. Так меняется вентилятор на кондиционерах Midea. Если у вас есть какие-либо вопросы по этой теме, вы можете их спросить под этим роликом, и я с радостью на них отвечу. И я надеюсь, что вам понравилось это видео. Ставьте лайк и подписывайтесь, чтобы не пропустить будущие ролики.